Народ, всем привет! Особенно тем привет, кто не понимает, что это такое и для чего оно предназначается. У нас появился такой случай, соседи начали бить в колокола, то есть тревогу, что гудят трубы, как у паровоза. И то есть начали искать причины в интернете. А как мы знаем, то есть, искать причины в интернете, это очень тяжело, непонятно, то есть и чревато последствиями, то есть и бывают казусы, так же как и лечиться, то есть через интернет, да. Соседи начали бить тревогу, так как начали гудеть стояки холодного и горячего водоснабжения. То есть от застройщика у нас, смотрите, нюанс такой, что у нас стоят только краны и фильтра, то есть нет ни регуляторов для давления, то есть ничего. Эта штука называется регулятор давления. Начали искать причину в интернете, то есть, и, соответственно, напоролись на такую статью, что бывает трубы гудят из-за того, что кто-то подключается, то есть от горячего водоснабжения, то есть делал себе там теплые полы по всей квартире, то есть, соответственно, то есть, используя горячую, то есть, воду, и, то есть, чтобы не платить за отопление, то есть, да, такое тоже бывает, то есть, но в основном, то есть, беда, то есть, отсутствие, то есть, или неисправность самого вот этого редуктора. Почему? Потому что когда застройщик, то есть, дает давление в трубы, то есть это давление примерно, то есть где-то в районе 6-8 атмосфер, то есть, а для квартиры, то есть достаточно 3-3,5, то есть до 4. Естественно, застройщик, то есть когда управляющая компания, то есть дают такое давление, то есть они это дают, то есть с учетом того, что чтобы воды хватило всем, то есть редуктор вы уже ставите, то есть чтобы он понижал, то есть давление в вашу квартиру, естественно, то есть чтобы у вас от этого не страдали, то есть шланги подключения посудомойки, стиралки и подключение, то есть тонкие шланги, которые идут на подключение холодной и горячей воды в ваши смесители, которые на кухне, в ванной для раковин, то есть и так далее. Поэтому скажу, нужно использовать вот такие штуки. Это обычный этаповский итальянский редуктор давления, есть усиленный, то есть есть других производителей, там Honeywell, то есть, которые уже комбинированы с фильтрами, то есть тоже очень хорошие, то есть, но они уже порядком, то есть дороже. Грубо говоря, этот стоит в районе там 1500 рублей, усиленный стоит в районе 2000, а уже Honeywell, то есть редуктор будет стоить в районе там 4-5 тысяч рублей. Поэтому используйте, и не будет у вас ничего гудеть. Народ, еще хотел сказать про такую штуку вам, как подмес. Существует, то есть в сантехнике, то есть это подмес горячей и холодной воды. Много, то есть людей устанавливают себе в ванной, то есть в санузлах гигиенические души. И у многих производителей гигиенических душ, то есть нет обратного клапана, то есть в самом устройстве гигиенического душа. То есть и чем это чревато? То есть приходит заказчик, то есть домой, там свои дела, то есть делать, то есть нужно включить, то есть использовать гигиенический душ. Да, вы его открываете, то есть там воду там набрали, полили, то есть помыли что-то нужно, то есть набрали ведро воды, грубо говоря, и его, то есть не закрываете, то есть, да, у него получается подача воды, то есть первый это смеситель, второй, то есть это клапан на самом рычажке, и получается, то есть когда им пользовались, то есть и получается смеситель не закрыли, соответственно получается у вас закольцована, то есть холодная и горячая вода. То есть в таких случаях, когда стоят у вас гребенки, да, то есть получается это на горячей, то есть сверху, допустим, стоит на холодной. Естественно, то есть если у вас там нет обратного клапана, то вы идете на кухню, включаете воду, а у вас есть горячая, может течь холодная вода и наоборот, потому что так как этот смеситель, то есть который от гигиенического душа вы не закрыли, соответственно, получается, то есть у вас вода циркулирует, то есть обратно через другую гребенку и приходит туда уже, допустим, вместо горячей приходит холодная и наоборот. То есть, чтобы такого не было, для гигиенических душев, то есть, если такой будет использоваться в квартире, на гребенку, то есть, ставится отдельно, то есть, на подачу именно гигиенического душа ставится обратный клапан.